Две группы из двух заводов, это завод Анкай и завод Зонтонг, посещали город Житомир. Они проводили исследования по уклонам, по возможности установки электрических зарядных станций, по готовности нашего трава троллейбусного управления проводить сборку, крупноузловую сборку мелких партий этой техники в Житомире. И по результатам этой всей работы оглашается тендер на закупку двух электробусов. Стоимость белорусского электробуса 11 миллионов гривен. Стоимость белорусского. Стоимость электрона Стоимость электрона составляет порядка 350 тысяч евро. Это тоже в районе 10 миллионов гривен один электробус. Европейские производители цены гораздо выше, в частности чешский производитель 450 тысяч евро электробус. У нас из бюджета выделено на закупку этих автобусов 10 миллионов гривен, и в стоимость закупки входит еще и зарядная станция, которая по цене примерно 20-25 тысяч долларов. То есть вот мы за 10 миллионов планируем закупить два автобуса и еще и зарядную станцию. Фактически ну, цена на эти автобусы в 2-2,5 раза ниже, чем европейские и украинские аналоги. Организация сборки заход именно китайского производителя в город Житомир, создание рабочих мест, создание предприятия, которое будет профессионально заниматься сборкой не только электробусов, автобусов, троллейбусов, всего то, что необходимо и для нашего трамвайно-троллейбусного управления. Звісно, для такого підприємства ціль обезпечить тільки наш город, та целі України і вихід на європейські ринки. Вісьмиметровий автобус з загальною пасажиромісткістю від 40 місць з кількістю сидячих місць 20 одиниць. В вимогах прописано хід без підзарядки на відстані 150-200 двісті тобто сто за день. Тобто, це та протяжність, яка дозволятиме практично відпрацювати йому повну зміну без додаткової підзарядки. В тендерній документації зазначено підзарядна станція, яка даватиме можливість заряджати обидва цих електробуси. Термін зарядки триватиме 3-4 години. Далі, якщо ми розпочинаємо процес уже розширення парку електробусів і безпосередньої зборки місії Житомирі, сьогодні технології дають можливість робити зарядні станції на кінцевих зупинках тролейбусу з там переривом на обід підзаряджати його і пускати далі на лінію. Скоріше всього, ми зробимо ці автобуси для житомирян без. для того чтобы они могли пользоваться этим транспортом бесплатно. С одной стороны, это популяризация этого транспорта, а с другой стороны, это возможность дать этому транспорту максимальную загрузку. Должны этот транспорт испытать. Продолжается подготовка к тендеру по закупке автобусов на город Житомир. Депутаты поддержали программу по закупке в течение нескольких лет. То автобусов для нашего коммунального предприятия. Сейчас будет оглашен тендер на закупку 40 автобусов с поставкой 20 автобусов в этом году и 20 на начало прошлого года. Это то количество автобусов, которое обеспечит все микрорайоны города, которые не связаны коммунальным транспортом, обеспечит доступ людей, льготников, пенсионеров к коммунальному транспорту. А дальше просто надо развивать эту сеть и делать все, чтобы за несколько лет фактически трамвай на управление было монополистом на этом рынке.